Итак, всем привет, дорогие друзья! Сегодня я вам покажу, как нарисовать один арт. Третья часть уже. Извините, что так долго не выходили видео, потому что у меня тут телефон какая-то фигня была. Поэтому вот. Здрасте. Наконец-таки. Давайте начнем. Саму схему. Что такое криво. Вот. И вот. Это артик один, не спрашивается даже кто. Я сама, если честно, не знаю, кто это будет. Скоро. Да, я уже научилась. Наконец-таки за столько детей. Я наконец научилась хоть как-нибудь рисовать. Но я уже столько дней уже научилась нормально рисовать. Поэтому должны за вот это искусство уже влепить, не знаю, уже 14 лайков точно. Или 15. Ну сколько, конечно. Стоп. Делаем лапку вот так. Подожди. Все. Сейчас я сделаю. Короче, сделала кое-как. Вот так вот. Извините, что у меня настроения нет, поэтому вот. Потому что у нас, хоть я в школу не хожу, поэтому могу записывать видео, но ненадолго. Делаем так. Так, хвост. Да. Хоть что-то хоть нарисовала. Так. Берем этот вот теперь цвет глазок. Делаем такой цвет. Мне горло заболело опять. Сейчас метель будет. -3. Метель. В Москве идет. В Москве метель. Все, ребят. Короче, арт готов. Стойте. Сейчас 1 минуту. Короче, ребят, последний штрих. Забыла. Ну, короче, вот такой вот арт. Не знаю, как вам, но очень просто все было. Сейчас вот эту вот фигню уберу. Ну, в общем, вот.
Короче, ребят, как вам? Напишите в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь. А с вами была Крисинка, Милентьева Крисинка. Кикири. Всем удачи, всем пока.